Ну, в первую очередь я хочу поздравить команду Южного. Они сегодня продемонстрировали очень хороший баскетбол. Была уверена у них игра, борьба на всех участках площадки. По игре нашей хочу сказать, что, ну, наверное, где-то мы перегорели, и плюс немножко вчера наша, наша игра ну, устали наши игроки. А по большому счету был один рывок, который мы опустили, а остальные во второй четверти. А остальные три четверти мы сыграли на равных, поэтому, я думаю, счет на табло не по игре был. Мы достаточно хорошо играли, разобрали команду, поэтому я не скажу, что мы как-то провально сыграли. Мы сыграли хороший баскетбол и считаю тоже, что мы достойно выступили. Плюс это в истории Крымбаса Наша команда впервые играла в финале Кубка Украины. Это большой плюс для города нашего. И огромная благодарность нашим болельщикам, которые приехали, нас поддержали вчера. Сегодня их не хватало, конечно, но они были нашим вчера шестым игроком, который помог нам вчера одержать хорошую победу. Ценю, конечно, неудовлетворительно. Я полностью присоединяюсь к комплиментам в адрес соперника. Абсолютно заслуженная, абсолютно э, спортивная, абсолютно закономерная победа. Команда на данный момент выше уровнем нашей команды. И то, что они сегодня продемонстрировали, в первую очередь жесткость в защите, та с которой мы не смогли справиться, ни большие, ни маленькие. Э, кроме комплиментов, аплодисментов, от соперника ничего сказать не могу. Что касается своей команды, трагедию не делаем. Э, повторюсь, э, э, в истории. Привбаса это первый выход в финал, лиха беда начала. Очень рассчитываю, что мы продолжим конкурировать с Южным в чемпионате, тем более, что на следующий тур выезд Одесса-Южный. Я очень рассчитываю, что игра в Южном будет сложиться более интересно для любителей баскетбола. А за отсутствие борьбы, ну, наверное, хочу где-то извиниться. Есть на то объективные субъективные причины, но не хочу в них как-то даже не говорить, просто поздравлю Химик с победой. Есть запытание для наших гостей. Вчера был очень напряженный полуфинал, тем более, скажем так, вечер переходящий на ночь. Как удалось расслабиться? Во сколько примерно люди уснули? Понятно, что тяжело после таких эмоциональных матчей, когда один очко. Последних... Я отвечу на ваш вопрос, но это не имеет никакого отношения к сегодняшнему результату, поверьте мне. Конечно, заснули все поздно, до двух часов еще люди в состоянии нервного возбуждения. Но Южный ну, на два часа у них лучше, но по качеству сегодняшней игры, то, что мы заснули в два часа, не имеет никакого значения. Сегодня была э, команда Южный, которая была на голову сильнее нашей команды. Это факт, неоспоримый. А все остальные, это э, отговорки в пользу бедных, они не имеют никакого значения. Состав соперника. Есть, вас сложнее было. Вы знаете, они настолько разные. Во-первых, по уровню, когда э, в Донецке это было 5 легионеров, у нас и 6 у Будивильника, когда был полный дворец спорта. Хотя сегодня тоже зрителей было достаточно много. И э, по содержанию игры они были совсем разные. Там моя команда была больше настроена на атаку. Мы забили 89 очков, но проиграли. Здесь мы забили 51, но пропустили 71. Поэтому сравнивать их было бы некорректно. Сегодня, наверное, эмоционально тяжелее. Потому что в той команде были звезды первой величины, типа Дарьюша Лавриновича. А здесь не хочу молить никого, заслуги никого из ребят Южного, но у меня точно такие же. Но сегодня мы на голову слабее. В первую очередь хочу сказать спасибо команде Крибас за все-таки хорошее сопротивление они видели. Моментами даже нас прессовали так, что мы не могли там вывести мяч или выбросить его из-за лицевой. Но все-таки, наверное, сказалось то, что они играли вчера вторые, и у них была игра немного сложнее, чем у нас и по ротации, и по, по игровому времени, и по результату в итоге. И, может быть, в этом нам было легче. Ну, а сегодня, ну, поэтому вот мы сделали задел и держали его до конца игры. И хочу сказать спасибо нашим болельщикам, что они приехали, вчера нас поддержали, и сегодня тоже пришли на игру и поддержали нас. И это нам дало дополнительные силы. Хочу поздравить всю нашу команду. Я имею в виду не только игроков и тренерский штаб, а всех наших болельщиков, всю нашу администрацию, всех людей, причастных к нашей команде. Это наша общая победа, это наша общая заслуга. Еще раз поздравляю. Всех отдельное спасибо болельщикам, которые нас поддерживали. То есть мы играли как в домашнем зале, это было очень и очень приятно. Что касается игры, то да, Виталий прав. Может быть, нам было где-то легче за счет того, что у нас большая ротация. Было очень приятно, что первые 15 минут, когда мы очень хорошо и агрессивно играли в защите, все ребята, вышедшие на площадку, поддержали тот темп игры, который мы смогли предложить Кривбасу. И, в принципе, никто скажем так, не стушевался по большому счету, и мы смогли сделать этот задел. Но труднее было его сохранить, потому что у нас в памяти была игра домашняя с Кривбасом, когда мы вели 19 очков и в концовке еле выиграли 2 очка. То есть это команда неуступчивая, это команда с хорошим тренером, это команда с настоящими бойцами, вот, с которой расслабиться нельзя было ни на секунду. И несмотря на то, что в третьей четверти у нас были действительно проблемы в нападении против агрессивной защиты Кривбаса, очень хорошо, что мы в принципе не с Должили играть хорошую защиту и не позволили им приблизиться вплотную и сократить отставание. До речи, вчера на пресс-конференции вы сказали, что вы больше готовы до игры с Динамо командой. То как вы еще подготовились до Кривбаса? Может быть, я хитрил. Мы готовы, готовимся к любому сопернику и нам самое важное играть в тот баскетбол, который мы себе запланировали и пытаемся проповедовать. В первую очередь защита. И я так думаю, что сегодня у нас по защите, наверное, первые 15 минут была одна из лучших игр.